Очень сложная игра, очень. Очень сложная победа, да, и с непростым соперником, который редко проигрывает дома. Если взять целую игру, да, то начали ничего, контролировали мяч. То, что остроты не было, да, в первом тайме, в атаке. Потом Ахтырка перехватил инициативу где-то в середине второго тайма и мы пропустили гол, да, там два стандарта еще. Где-то могли до этого еще пропустить, но... Актерка играла по такой схеме, да, 3-5-2. Мы где-то уже во втором тайме перестроились, в конце, вернее, первого тайма перестроились, и где-то уже легче нам было, но где-то такая неразбериха была. В первом тайме... Ну и второй тайм, я считаю, что мы переломили игру, забили такие рабочие трудовые голы на характере, я их называю такие голы, на характере. Ну и довели до логического конца и выиграли. Пожалуйста, вопрос. У вас в концовке матча команда показала такую отличную игру, а если посмотреть за первый там, ну ни одного момента не было. Да, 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 да. Вот я вам могу также сказать, что повторить то, что я сейчас сказал, что первый тайм, да, Махтерка нас, ну, можно сказать, в середине первого тайма переигрывал, да, полностью создавал момент. И наверное, мы перестроились во втором тайме. Э, плюс замены. Во втором тайме удачные провели замены. И Олег Слободян, и э, Антон Шевчук, и Артем Корольчук усилили игру, дали давление в атаке. Ну и такие трудовые голы забили что на трибунах поддерживали вашу команду болельщики. Ну, мы знали, да, что у нас здесь наш завод, и они выкупили весь сектор. Мы сразу хочу поблагодарить. Слышал, было их поддержку, и ну, это наши люди, это мы одно целое, да, Балони. Спасибо им за эту поддержку и, и сделаю для них подарок. Можно сказать, что победа была для вас неожиданностью, или вы сразу настраивались побеждать, или еще вы не Знаете, я же вначале говорил, что в Ахтырке всегда тяжело. Кто бы сюда не приезжал, но Ахтырка она и забирает у всех лидеров очки здесь. Команда то на самом деле интересная, хорошая команда. Да, мы рассчитывали выиграть. Ну, как если не, зачем играть в футбол, если не рассчитывать победить? Ну, я думаю, ничейный бы результат тоже, тоже нас удовлетворил. Ну, Конечно, всегда хочется победы. А слободяне с поколения президента, чи киевского вина? Киевского... Не понял. Вопрос не понял. Это <клышко> сын э, слободяна? Нет, нет. нет, это сын президента клуба. Нет, это президента клуба. Все, все, я, я виду, это молодой парень. Да. Еще вопросы есть? Нет, спасибо. спасибо все, удачи. ребят, счастливо вам.